расскажу про вот этот генератор. Он мне достался очень недорого. У него нет названия, но мы знаем, что у него стопроцентный Купер. Воздушный какой-то кулит, наверное, охлаждение. И плюс он еще и бензиновый. Значит, после того, когда я на него установил глушитель выпуска, я услышал какие-то посторонние шумы в двигателе. Решил их там найти. И вот что я с ним сделал. Это вот эти деталюхи я с него поснимал. Бак снимается очень удобно вместе с карбюратором. Вот сам двигатель. У него мощность примерно ватт 700. Ну, может 800. Хочу рассказать, как я снял ротор. Я сделал такую деталь. Померил глубину этого болта. Отрезал от сверла семерки вот такой вот кусочек 20-25 миллиметров. Закидываем его туда вовнутрь. Закручиваем этот болт. И получается, что он не доходит до упора миллиметров 5. И потом сделал вот такие вот анкеры. И они вот так вот сюда одеваются с двух сторон. И вот таким вот съемником очень легко эта штука отщелкнулась. Ни в коем случае никакими ни монтировками, ни отвертками, и не дай бог молотками. Это все здесь очень нежно. Ну, в общем, сейчас вытяну поршень, потому что был расход масла. Видно, что поршень замытый, чистенький. А вот голова уже хорошо нагорела. Хотя этот генератор проработал часов 5 всего. Так что теперь я знаю, как устроен 1000-ваттный генератор. Так. Вот я вытащил поршень. И что я вижу? Вижу, что у меня, хоп, маслосъемное кольцо стоит с неразведенными замками. Компрессионные кольца стоят с неразведенными замками. И пятно контакта на компрессионных кольцах. Короче, ребят, это не кольца. Это что-то другое. Ну, еще посмотрю, есть ли здесь выработка. И вот меня удивила вот такая штука. Коленвал, который проработал 5 часов, имеет на одной цапфе вот такой вот блеск от подшипника. Тут что-то не так. Скорее всего, с балансировкой. Будем разбираться.